короче. Надо идти. Сейчас. Секундочку. Блин, что-то сейчас. Короче. Херось. Тихо, ты чё? Чё это такое? Чё это? Тихо. Какие-то, ребята, какие-то долбоёбы в окно ломятся. Пидоры ёбаные, нахуй. Блядь, это пиздец. Нахуй, пиздец. Стрёмно. Знаю. Что там? Пиздец, ёбаный ты в рот. За хуйня. Кто это может быть? Опять стучали. Тихо, ёбана. Не, это кошка. Сейчас вообще так громко было. Очень громко. Я думаю, что ли похавать. Чего бы такого? Блин, странно.